Вітаю вас, друзі, на телеканалі Миколаїв. Це розмова на тему. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. А розмова наша сьогодні про страсну п'ятницю, адже саме сьогодні найскорботніший день в історії християнства страсна велика п'ятниця, день смерті Ісуса Христа. У нас в студії Ірій Андрій Чиженко, заступник голови інформаційно-просвітницького відділу Миколаївської єпархії Української православної церкви. Отец Андрей, здравствуйте. Спасибо, Господи. Сегодня самый скорбный день в истории христианства. Страстная пятница. Вообще, как говорится, даже не до разговоров, но работа есть работа, и поэтому, отец Андрей, мы здесь, в прямом эфире телеканала «Николаев», для того, чтобы вместе с нашими телезрителями разделить скорбь этого дня. Так, наверное? Да, спасибо, Господи, дорогие братья и сестры. Очень рад также быть сегодня на телеканале Николаев, да, тем более, что э, наступает совершенно э, особенное время в году, когда э, эта неделя, она является уникальной. Страстная седмица, то есть, или Страстная неделя, она э, как бы уникальна, уникальна тем, что она э, ну, не включается в Великий пост, да, как называется Великий пост. Великий пост у нас называется четыре десятницей, то есть, четыре недели, да, скажем так, ну. А страстная, вернее, 4 недели ⁇ это как бы определенное число дней. А страстная седмица ⁇ она идет совершенно уже отдельно. То есть это время, когда мы вспоминаем страсти Христовы. Время, когда начиная с понедельника по субботу, это время оно является каждый день, считается великим днем. То есть великий понедельник. Великий вторник и так дальше и так дальше. И сегодня великая пятница. И сегодня великая страстная пятница, да. То есть и как бы кульминационным, конечно, является светлое христово воскресенье завершающим как бы вот этот седмицу эту страстную, является светлое христово воскресенье Но, конечно, кульминацией самой страстной седмицы, конечно, есть страстная пятница, да, потому что это день крестной смерти, день распятия христового день кульминация высшей апогеи его страданий, да, скажем так. И особенность вот именно всей Седмицы и особенно Страстной Пятницы заключается в том, что мы должны это время, даже если ты имерянин, даже если ты как бы мало времени по работе или по каким-то другим вопросам, ты можешь уделить Церкви, скажем, но эту неделю ты должен уделить Церкви, потому что ты должен как бы пройти этот путь со Христом на Голгофу. Ты должен, как, бы, как говорил святой первоховный апостол Павел, э, сораспяться вместе с Христом, чтобы вместе с Ним и воскреснуть. Эта неделя, э, Страстная Седмица, она дается человеку для того, чтобы он мог почувствовать вот эти страдания Христовые, для того, чтобы он мог пережить эти страдания Христовых на себе и э, перенести эти Христовые страдания как бы, скажем, в своем сердце и своей душе пережить эти христовые страдания, путешествуя по, этим, по этому уже страшному как бы городу Иерусалиму, скажем так, наполненному злобой к Спасителю, и чтобы сочетаться со Христом для того, чтобы почувствовать вот этот вот подвиг искупительный Господа и Бога и спаса нашего Иисуса Христа. Отец Андрей, для того, чтобы, как Вы говорите, прострадать вместе со Христом, но нужно подготовить свое сердце, нужно подготовить свою душу, подготовить ум, подготовиться к этому. Конечно, нужно подготовиться. Мы уже как бы и в рамках программы «Благовест», и в рамках сегодняшней программы, ну, вернее, рубрики, да, мы уже неоднократно говорили о Великом Посте, о исповеди, о причастии. И вот сегодня, может быть, можно, нужно сосредоточиться именно на Страстной Пятнице, да. То есть, когда Страстную Седмицу, богослужения, они длятся каждый день Страстную Седмицу. И они очень долгие, как бы, и это все делается для того, чтобы человека максимально погрузить вот в эту новозаветную атмосферу последних дней Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа. Если говорить о Страстной Пятнице, то также Богослужение, Святой Православной Церкви. Ну, скажем так, первое уставное признаменование, что положение, что не положена литургия в этот день, то есть литургия в этот день не совершается, потому что церковь, скажем так, максимально скорбит по Господу. И поэтому начинается службы с утра, ну, скажем так, богослужение православной церкви начинается с вечера, да, но ну, поэтому вечером, как мы знаем, Великий четверток, вчера служились как бы утреннее чтение в 12 страстных Евангелий, Ну да, да, еще вчера люди стояли со вечером с ожженными да. свечами и потом разносили да, эти благодатные да, огоньки да. по домам. И вот сначала, да, и с утра, а как бы сегодняшнего дня служились уже великие часы. То есть великие часы, то есть мы знаем, что есть такие службы 1, 3, 6, 9 часа. Мы как бы на них не будем подробно устанавливаться, но скажем так, они обычно читаются определенные псалмы и молитвы. Но вот именно в эти дни, в канун Пасхи, они читаются становятся великими, потому что в них положено читать ветхозаветное и новозаветное чтение, то есть Евангелие, апостол, как бы ветхозаветное, так сказать, чтение паремии. И они все, конечно, посвящены, максимально сконцентрированы вот этому искупительному подвигу Христа, вот путешествию Христа на Голгофу и всем тем событиям, которые происходили в Иерусалиме именно в это время. Отец Андрей, можно сказать, что Страстная Пятница, которую мы переживаем сегодня, она стоит даже отдельно, и, ну не то, что от, отдельно от Страстной Седмицы, но она вообще вот как бы, это совершенно отдельная целая жизнь. Вы совершенно правильно говорите, да, это совершенно отдельная целая жизнь, и которую Святая Православная Церковь предлагает как бы проживать по минутам. Да, ну, по да минутам. вот день длиною в жизнь, день, Или жизнь да, длиною да, да, в день. Совершенно верно, очень хорошо сказали в этом отношении. И центральной вот, как бы, точкой богослужения Страстной Пятницы является Великая вечерняя, да, на котором уже она обычно по уставу служится в десятом часу дня. Десятый час дня это как бы еврейский календарь, да, Ветхозаветный. То десятый час дня по еврейскому календарю он соответствует четвертому часу нашего дня, да, то есть по нашему летающему времени, как бы современному Христос умер. 15.00, то есть в 3 часа дня, в 12 часов Его распяли. Вот мы, если у нас будет время, то мы с Божьей помощью поговорим о э, самом событии, вот, крестных страданий Христовых, да, напомнив себе эти события. И э, вот он Его распяли в 12 часов дня, и он Господь умер в 3 часа дня. Поэтому обычно это Великая Вечериня, вечериня с выносом плащаницы Господней, э, то есть которая символизирует тело Христова. да, она совершается в 4 часа дня, ну, как бы уже после смерти, когда ученики Христовы снимают тело Христа, как бы с креста, да, и они ложат его в гроб, снимают, несут, как бы, и вот священник открывается, скажем так, царские врата, и священник в полном облачении, то есть, как бы подрезник как на литургии, он износит плащаницу и ложит ее перед всеми людьми на специальную поставочку в храме, и также будет читаться канон, который читается только раз в году, вот именно в Страстную пятницу. Он разделен на две части, он посвящен смерти Христовой и посвящен плачу Престой Богородицы возле тела Христова, то есть как бы, чтобы вот умилительно воздействовать на душу человека, чтобы он мог прожить эти мгновения со Христом то читается вот этот канон. И тогда уже даются как бы такие специальные ваточки, да, которые намощаются благовониями, ароматами, и мы уже как бы превращаемся в этих праведного Иосифа Римофейского, святого праведного Никодима, жен мироносец, и намощаем тело Христова, да, намощается плащаничка таким образом, как бы намощаем тело Христова и готовим его к погребению, да. И потом эти ваточки тоже раздаются верующим, как бы, чтобы прикладывать к больным местам для того, чтобы вот, как бы, скажем так, тоже и исцеляться и для того, чтобы, скажем так, ну, почитать Христа, да, они благоухают, то есть таким образом. Ну, только ниже пояса нельзя прикладывать, естественно. И вот это вот время, как бы, смерти Христовой мы очень торжественно ну проживаем церковь проживает и душа человеческая проживает да и часто вот если вы заметили что такое интересное событие что фактически и природа часто сама плачет то есть как да, бы часто да. бывает ненастная погода в этот день или ветер или дождь или какое-то такое природное строение кажется что и природа она скорбит, скорбит и сама плачет знаете да такое вот событие. И вот даже у меня было в храме такое событие, ну вот уже так немножко отвлечемся от темы, когда ну, я служу в селе в Виноградовке, и мы служили утреннюю уже Великой Субботы. И это мы служили в 4 часа утра, и потом уже там не сказали, я не видел, потому что священник идет под плащаницей и обносит, обносит вокруг храма эту плащаницу. И вот мне батюшка сказали как раз гнали коров в это время 4 часа утра их как бы гулять, на великую субботу на великую уже, субботу да, пятницы, да то субботу. есть в стадо да гнали у -у -у. я говорю батюшка, мы видели как коровы остановились их как бы не, хлест, не хлестали, не и мне дальше они шли пока у меня пришла плащаница, такое ощущение было у нас что они даже поклонились плащанице. то есть мы видим что как бы даже животные они тоже чувствуют этот момент да момент как бы Бога момент Христа момент величие момента. Скажем. Ну, недаром же в эти дни говорится, да молчит всякая тварь. Да, умолчит всякая тварь, совершенно верно, да. И также хочется сказать, что желательно, конечно, если есть возможность по уставу церковному, в этот день, в Великую Пятницу, положен строгий пост. То есть положено поститься, строгий пост – это совершенно не вкушение еды и совершенно не питье воды. То есть, как бы, если есть возможность такая, то есть, если, понятное дело, кто-то немощен, допустим, болеет гриппом, да, ему врач прописал антибиотики, которые должен пить, то все равно он должен есть, чтобы пить эти антибиотики, да, скажем, или это, например, э, беременная женщина, да, она должна все равно есть, или там язвенник, то пост, конечно, попускается, ослабляется. Но это не говорится о тех людях, у которых там маленькая ранка на руке, или он немножко кашляет, значит, я могу упустить себе там пост. Но... Так, целый день не есть, не пить? Да, да. То есть 24 часа э, вообще не есть и не пьется, именно только один день. А кто уже съел и выпил? Не, ну... Э, Ничего? И кто уже сел и выпил, тогда ну, все равно Бог... Ну, и... я имею в виду чай, кофе. Ну, понятно, но все. вот и как в Евангелии сказано, да, притча, когда говорится, что кто пришел и последний час, того Господь все равно примет. Но главное, этот момент покаяния, да. То есть, если вдруг вы, братья и сестры, сели и выпили, то тогда, конечно, ну, постарайтесь уже не кушать и не пить до субботы, да. Потому что именно имеется в виду не до Пасхи, но, а только до субботы, до начала как бы утренней зари субботы, скажем так, да, до утра субботы. Но не до Пасхи, потому что есть такие люди, которые постятся до Пасхи, а потом на Пасху падают, качаются и не могут как бы выставить службу, потому что они уже истощены, скажем так. Да? То есть и хочется сказать, что потом уже, когда выносятся плащаницы, да, когда верующие уходят по домам, поцеловал, полобызал как бы символ тела Христова, да, тогда обычно где-то вот в 3 часа ночи, в 4 часа ночи, с пятницы на субботу служится утренняя, то есть пасхальная утренняя. В сельских храмах часто она служится отдельно, а в крупных городских храмах она соединяется с Божественной Литургией Святителя Василия Великого. И вот эта утренняя, она символизирует то, что положение Христа во гроб, и как бы уже, скажем так, ну, сошествие Христа в ад. Ну, то есть, ведь Христос, по большому счету, он в воскресенье, он явился, явился своим ученикам, ранопустной Марии Магдалине, явился там апостолом, а он воскрес, как бы, скажем так, в субботу, то есть его воскресенье произошло, то есть гроб был запечатан, ну, и он сошел в ад, ну, если вы видели канонические, литургические иконы Светлого Воскресения Христова, да, то это сошествие Христа в ад, откуда Он выводит праведника во главе с святыми праотцами Адам и Ева, Ева и ведет их в рай. Скажем так. Ну, вот. и, в общем, происходит такая великая тайна, которую да, умом понять вот, невозможно, невозможно да. только сердцем. И вообще мы даже, живя здесь, мы даже не сложно осознать, что происходит в этот момент. Оно вот рядом, вот здесь да, вот. Да. Но мы его не видим, можем только почувствовать. Мы можем, да, мы можем только почувствовать, что вот происходит великая тайна непостижимая уму. И вот и мы можем себе вот пошагово, если у нас еще есть время, да, есть еще у нас немного, да, да. то мы можем пройти, как бы, скажем так, по евангель, евангельскими страницам и напомнить себе вот этот день. Вот именно вот это Конечно, день. отец Андрей, давайте напомним, да? Да. Вот по уставу богослужебному, э, как бы вот это утреннее с течением 12 Евангелий, она уже по нашей немощи служится вечером в четверг, да? а ее положено служить глубокой ночью э, с, с, с четверга на пятницу. Но. Почему? Потому что э, э, когда в, после тайной вечери Христа взяли в Есиманском саду, да, скажем, когда уже Иуда с Архиереми пришли, решили его убить, потому почему решили убить, потому что он мешал деньги и, вла... деньги и власти, да, получать деньги и получать власть. То есть он мешал, как бы они думали, что он станет земным царем, сброс, сбросит, как бы фарисеев, сбросит книжников, будет царствовать, заберет у них власть, заберет у них их места, их чины, так и так дальше, и так дальше. Поэтому они решили его убить, да, скажем. Но Иуда по сребролюбии и в этом помогал. И вот в Симанском саду, произошло это моление чаши, когда Христос молился до кровавого пота, да? когда он, там, он просил учеников бодрствовать, чтобы они бодрствовали, но они с ним вместе не бодрствовали, но спали. И он просил Господа, что если возможно, доминует да, его чаша сия. Чего он боялся? Понимаю, Христос как бы здесь такой момент, он, как Бог он не боялся, он был еще и человеком. То есть как бы человеческая плоть, она как бы как немощна, так сказать, понимаете. И он, конечно, знал и представлял, что ему предстоит. Но все же ну, он сказал, да будет воля не моя, но твоя, Отче. Как ты скажешь, так пусть и будет. И вот этот момент, когда были произнесены господами и Богом и Спасом нашим Иисусом Христом вот эти вот слова, тогда явились хра, Семанский сад, Темнотахи темноте сада, раздралась криками явились стражники, явились фарисеи, как бы первосвященческие слуги с факелами во главе с Иудой, да, и вот они, скажем так, подступили ко Христу, но что самое интересное, что видно, что это была добровольная жертва Христова, видно было в том, что он, они не могли по Евангелию Иоанна, они не могли к нему подступить, то есть они спросили его, да, то есть пришли к нему, но когда они увидели его, они упали, и в страхе задрожали и отошли. Они не могли к нему приступить. Но, но когда Господь сказал, кого вы ищете? Я здесь. Я Христос, я Иисус, я То здесь. И он добровольно природу. явил себя. Да, одним. Он добровольно позволил им явиться, позволил им взять его. да, И тогда этот, как сказать, Печально известный поцелуй Иуды, да, когда Господь говорит, ты поцелуем, ты предаешь меня. И, и вот когда апостол Петр, они могли отбиться от них, вот тоже второй момент, да, добровольная жертва Христова, они могли от них отбиться. Легко. То есть, да, апостол Петр, их было около 12, а может быть и больше человек, может, мы же не знаем этого, скажем так. И он э, обнажил свой меч и отсек э, рабу-пересвященника Малху, отсек ухо. Но Господь повернулся к Петру и его, как бы, скажем так, укорил нежно. Да? Он ему сказал, что разве ты думаешь, что для моей защиты Отец Небесный, если бы это было бы нужно, не послал бы 12 легионов ангелов для моей защиты. Но, но э, он взял, э, свящ, э, Сын Человеческий пришел не для, не для того, чтобы... Э, кого-то погубить, но для того, чтобы самому пострадать за грехи многих, для того, чтобы спасти людей и подтверждение вот этих вот слов, он взял вот это ухо раба первосвященческого и приложил его к тому месту и исцелил его. И таким образом тогда уже ученики, конечно, в унынии, в отчаянии, они рассеялись, они разбежались, вот скажем так, и исчезли, и Христос остался один, да его повели как бы ночью и скажем так если говорить по библеистике, ну вот синедрион верховное судилище евреев назвало синедрион то есть собрание да, собрание по как бы оно было незаконным как бы даже по иудейскому талмудическому праву оно было незаконным потому что синедрион не мог собираться ночью и заседание Синдриона должно было длиться несколько дней то есть как бы так и скажем, э, Синедриона э, постановления казни были очень редкие, смертные э, как бы, приговоры были очень редкие. И вот собирается этот успешный Синедрион и, э, выражаясь нашим современным языком, фабрикуется дело против угу. Христа. И оно просто фабрикуется. Незаконно э, собран. Он, незаконно да. собран. Они долго заседали, где-то около 3-4 часов перед утром. Они не могли придумать, чем его обвинить понимаете, не могли придумать, как бы приступали обвинители, разрушение храма, как бы обвиняли его и так дальше, и так дальше, что все Иван описано, но они не могли его ни в чем обвинить, они не могли его ни в чем улечить. И потом, когда уже его фактически Каяфа, первосвященник на то время Каяфа, он его спровоцировал в Христа, скажем бы, когда они увидели, что нельзя его обличить, он был спровоцирован. Каяфа ему сказал, что как бы ты, ты же называешь себя сыном Божьим, ну, Сыном Божьим. И он, Христос говорит, ты сказал, что я Сын Божий, да? Ну, скажем так. И он ответил, да, я Сын Божий. Ну, и вот, как бы, в это время им это посчиталось, э, скажем так, что э, этого достаточно. И он, он богохульствует. Они, как бы, это привлекли к греху богохульства, они разодрали одежды театрально, по-актерски, скажем так, и вот признали его виновным. Хотя это было сфабрикованное совершенно дело и как бы этот приговор он не подлежал смертной казни, ну скажем так. И тогда на то время и в это время Христа начали бить, ему плевали в лицо, его били по щекам и так дальше, и так дальше, как бы всячески издевались над ним, он молчал. Он, вообще Христос за это время страстей Господних, он не произнес ни слова. Но он не то, что не произнес, он сказал очень мало слов, очень мало. То есть и вот в это время, когда э, евреи, ну вот, над ними господствовала римская империя, да, и они не имели права выносить смертные казни, чтобы не было вот как бы бунтов, они не имели права выносить смертные казни. И э, тогда э, они пошли к Понтию Пилату, прокуратору, то есть прокуратор, начальник, э, на, начальник, ну, надзиратель римской империи в Иудее, что там все было хорошо, да, пришли пошли в приторию к Понтию Пилату и Попросили его, ну, начали его обвинять, Понтипилат к ним вышел, его начали обвинять, как бы и так дальше, и так дальше, но Понтипилат не нашел в нем никакой вины, то есть вообще не нашел. И он говорит, разбирайтесь сами. И он там есть ваш, как бы начальник над вами Ирод. Он галилеянин и он там приехал как раз к празднику Пасхи, Ветхозаветный Ирод и идти к Ироду. Но у Ирода Христос тоже не сказал ни одного слова. Почему? Потому что Ирод увидел в Христе кого. Он увидел, грубо выражаясь, как Давида Коперфилда, да? То есть он хотел кого-то чуда, какого-то, ну, просто как бы такого фокуса хотел, да? И поэтому Христос ничего ему не сказал, ничего не ответил. Но Ирод его тоже признал невиновным. И в знак этой невиновности он одел его в белую одежду, и всячески издевавшись на свя... Бел... Да, белая одежда – символ невиновности, и всячески насмеявшись над ним, его отпустил. Ну, опять к Пилату. И тогда Пилат спросил его, как бы ты действительно называешь царем? Он говорит, да, я называю себя царем, но царство моего не от мира сего. И мы знаем также, что Пилат сказал, что, как бы, ну, что есть истина, и Пилата очень сильно уговаривала жена, чтобы он ничего не делал праведник и сему, потому что ему приснил, ей приснился сон, что это большой праведник. И жена Пилата, она, кстати говоря, по Велацкой, то есть в греческой православной церкви, она святая жена Пилата. Mm -hmm. Сам же Пилат, он как бы за тот грех, малодушие он не хотел его казнить. И то, что он не хотел его казнить, свидетельствует с тем, что он это бичевание Христа, да, когда он понял, что они не хотят его отпускать, но он хотел сохранить жизнь Христа. И для того, чтобы сохранить жизнь Христа, он хотел его как бы, скажем так, изуродовать. На самом деле, ну это был как бы акт милосердия с его стороны чтобы они увидели изуродованного Христа люди и, и потом как бы они смилостивились над ним, скажем так, да? но изуродовать в каком плане, бичевание Христова, это страшное бичевание, Это не просто удары плетьми, это были такие плети огромные, и на конце этих плетей там были, были гвозди, загнутые гвозди, вот такие как крючья. И когда вот, вот это очень хорошо момент показан в страстях Христовых, да, фильма Мела Гибсона, да, вот, того фильма, который анатомически показал эти страсти, как это было. И эти крючья при ударах, они вырывали огромные куски мяса из тела как бы, бичуемого. Это было совершенно страшное зрелище и невероятная мука. И вот он получил Христос эти удары, очень тяжелые. И тогда как бы, его воины надели ему венец на голову, да, вот кровавые, как бы насмеялись над ним и отдали его снова Пилату. И Понти Пилат, когда вот представьте этот момент, когда его выводят перед людьми в таком состоянии, да? но что называется тоже выражаясь современным языком, эта толпа уже была подогрета первосвященниками. Она как бы это уже были сторонники первосвященников. Эти сторонники, они кричали, распни, распни его. Да? И Пилат долго не хотел его еще распинать, но иудеи его тоже, грубо выражаясь, поймали. То есть они спросили, ну он же считает себя царем, он же повстанник, значит он враг кесарю. И Пилат, когда понял, что его обвиняют этого Господа нашего обвиняют в измене государственной, он понял, что если он его не убьет, то как бы он будет тоже государственным изменником, если и с должности его снимут, скажем так, да. И он тогда уже умыл руки, да, это и евреи, когда сказали кровь этого праведника на детях наш, на нас и на детях наших. И тогда Христа уже предали на распятие, но и повели на Голгофу вот этот э, очень скобный путь на Голгофу. очень интересная история креста Господнего, которого он нес. но у нас Да, мы... мы уже не успеем эти двери да. рассказать вот, э, об этом. Да, хочется сказать, что э, само распятие ⁇ это очень мучительная смерть. Очень мучительно, потому что человек в неестественном положении, прибитый гвоздями, умирал на страшной жаре как бы несколько часов, а может быть и дней умирал и мучился тяжко. И вот его прибили гвоздями, и Господь что при этом сказал? Он сказал, Господи, проси им грехи, ибо не, не, ведают, что творят. И его распяли в 12 часу дня, и он очень быстро умер. В третьем часу дня он уже умер, и он сказал эти слова, когда... В третьем часу дня, перед третьим часом, часом дня он сказал, что «Господи, зачем ты оставил меня?» Но он эти слова сказал не, не потому, что Господь его стал, а потому, что Он взял на себя наши грехи. Всю эту бездну грехов всех поколений, будущих, живущих, бывших до как бы, Христа, Он взял на себя наши грехи. И, конечно, было ужасное и страшное зрелище. Что такое грех? Грех это и есть богооставленность. И вот в этот момент, когда Он умер, Христос... И еще такой момент интересный произошел. Он Престую Богородицу вручил по печительству святого апостола Яна Богослова, сказав, что «Жену си мати, чаду си мати твоя, жену си сын твой». И тем самым он вручил Престую Богородице попечение всех нас грешных. Она стала матерью всего человечества. И вот уже в третьем часу он сказал «свершилось» и предал дух. Вот в этот момент разодралась Завеса в Иерусалимском храме над Святом и святой, святой, и святой, она раздралась, потому что это уже символ того, что Христос вошел в рай, и вслед за ним путь в рай для человечества стал открыт. И таким образом была побеждена смерть, дьявол, и побежден был грех. Да, отец Андрей, спасибо большое. К сожалению, время нашего эфира подошло к концу. Но, дорогие телезрители, Страстная Пятница еще не закончилась. Дай Бог нам всем терпения, дай Бог нам выдержки. А завтра, Великую Субботу, будем ждать схождения Благодатного Огня и, конечно, Светлого Христового Воскресения. И пусть в ваших душах будет любовь на все доброе.